Смерть инжультам! Извольте замолчать, сударь. Не смейте оскорблять человека, который дрался до последнего дыхания. И того, кто еще не умер. Умри! Проклятый миньон! Господи Иисусе, он убил меня! Здравствует, король! Слава Богу! Спасибо. Деваро, я отомщу. Можно быть довольным, господин Игорь? Нет, я готов продолжать! Господин Декилёс, нас осталось двое. Увы. Вы храбрый человек. Я предлагаю вам жизнь. Сдавайтесь. Почему? Я должен сдаваться. Разве я уже лежу на земле? Нет. Но на вас нет живого места. А я почти невредим. Но у меня еще есть моя шпага. Сейчас у вас ее не будет. Вы этого хотели, сударь? Я не виноват. Я не хотел. Я не виноват. Господи, как жаль. Антраге. Антраге. Честью клянусь, я не виновен. Смерть Люсье. Вы верите мне? Я верю вам, сударь. Я верю вам. Бегите. Бегите немедленно. Король не простит вам. Я не оставлю вас здесь даже под угрозой эшафота. Бегите, молодой человек, бегите, не искушайте Бога, о нем позабочусь я. Прикончите меня, сударь. Или оставьте мне мою шпагу. Она останется с вами, граф Декилёс. Я даю вам слово. Мы могли бы быть друзьями. Я бы гордился этой дружбой, граф Декилёс. Уходите, Антраге. Ваша жизнь стоит этого. А мои друзья? Я позабочусь о них, как и о друзьях короля. Прощайте. Бегите, бегите, Антраге! Прощай, Леворо. Прощай, Риберак.
Господи, Господи.